Поэтому, образуется ранка или что, этим соком можно значит, уже как бы ранку значит, поподлечить. Как это Я... называется? Молочай? Молочай. Молочай, молочай. молочай, да. Очень у нас 50 видов молочай. Значит. Знаете, значит, да, напоминает зенок полевой беретка. Она тоже применяется, на себя ветеринарных но очень классно, потому что тоже ядовитое растение, и с ним мало кто работает березка. юнок полевой. Скажите, пожалуйста, мы уже говорили, какая это сосна? Крымская. ура! Да. Это полынь. Значит, на Херсонщине около 70 видов полыни. Да. Все полыни, все, все полыни, как бы они очень сильно как бы горькие, да, да? значит, и очень сильно гоняют паразитов. Это те основные лечебные свойства, из-за которых применяется полынь. И очень сильно как бы, поддерживает иммунную систему. Поэтому мы привыкли к сладкому. Полынь является противоположностью. То есть, вы знаете, нужно для организма и не ядь, сладкое и кислое, сладкое и горькое. В нашем не хватает горько. Вы кушаете полынь, по чуть-чуть, значит, у вас в будет баланс и не будет паразитов. Значит, а собирается кто? Кто, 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 полынь собирается во время цветения всегда. Значит, что, знает что, что такое за растение? Мышиный горошек, да. правильно, значит. Это бобовое растение, которое ну, да. очень сильно, как бы, облагораживает почву, это бобовое растение азот, азотными веществами, значит, так. В основном применяется как поливитамин, то есть в этом растении много, значит, ну, э, как бы, азота, значит, так, то есть много, значит белка. Поэтому это растение можно спокойно использовать в салаты в неограниченном количестве. Mm -hmm. Вот, прям вот такой прямо видите в салат начать кушать. Если есть еда, если да, там, если, пример растение как бы жесткое, то значит, очухаются значит, листья, они более нежные. И крошится, а сибирь остается, а это все употребляется. Сейчас я подниму. Бещаны, как, вот бещаны. это. А ну-ка, а нет, мы не смотрели его, ну, это ж но очень похоже. Пифа. Пифа. Нет, Пишма, нет, пифа. нет, нет, нет. Очень правильно. Это тысячелистник. Только он необыкновенный тысячелистник, как мы только что смотрели. Значит, тот цветет белым, а, а, а этот тысячелистник, он песчаный. Вот цветет желтый. Но лечебные свойства такие же, как у того тысячелистника. Можно спокойно применять для всех лечебных целей. Акация. Это любимое наше растение, Аката. даже ресторан называет с белой акации. Да. Да. Что а сказать, чем оно такое как бы привлекательное для человека? Классно, мед классный, да, вы знаете, с белой акацией мед вообще супер. Значит. А само растение, тем интересно, что его можно, значит, и само, сами цветы употреблять в пищу. Вот в данном виде можно спокойно, значит, значит брат, значит, употреблять салаты, значит, так. Во время цветения собираются кисти, желательно до до распуска, до начала, в начале распускания значит, цветов. Сушится и очень сильным является средством, которое восстанавливает гормональную систему. Особенно это касается женщин. В период значит, циклов различных, вот, значит, то эти цветы очень сильно помогают. Значит, но тоже не увлекаться, потому что очень сильно. То есть очень сильное гормональное средство, эти цветы. Из цветов даже делают мед. Отваривают, там, ложат сахар, получается как бы... А как бы искусственный значит, мед. И, скажите, вот это растение, которое вот такое большое, сильное, вот растет. Кто скажет, что это за растение? на стакан воды спокойно? То коровяк, вот видите, а, такое коровяк, растение в крови да. растет. Коровяк, да. да это коровяк. А видите, штуки растения такие, вот да, торчат, в это коровяк, который как бы стрел. Коровяк называется коровякский пендровидный. <свят> вот, да. Очень хорошее средство, как бы для век и дыхательных людей, очень хорошее средство для печени, почек, надпочечников, почищает печень, работает против геморроя, омолажает организм. Да, и вот человек, это там. Да? Да? да, да, это он. Это коровяк. Коровяк. А что там кушают? Значит, э, лучше его нет. не есть, потому что в цветах коровяка есть такие чешучки, которые потом застроют. Лучше его как бы в отваре применять. А вон сейчас Кашка. Кашка. Знаете, очень странное рас рас растение. На самом деле... Кашка да? На самом деле это хлоповник кашкообразный. Да. То есть растение практически редко применяется в медицине, значит, так. Но в основном, значит, носит как бы такой противопаразитальный характер в большом количестве ядовитое. Не советую применять. Значит, ну что, идем дальше?